О! Здравствуйте! достойный. А то все маты, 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 маты. Ужас. Ужас. Как? Матеряться русский язык? Ужас. Да я вот смотрю, даже украинцы, они почему-то пользуются русским матом. Я согласен. Это недопустимо. Вообще мат недопустим в любом языке. Только что с казахами разговаривал. Матерятся. А вы сами из какого города? Из Белгорода. А вы? А я вам не скажу. А знаете, почему? Не знаю. Применю, к сожалению, вам слово, Март. Вы пиздобол, товарищ. Вы из Харькова. Почему я из Харькова. Видел. Что я вас на Ютубе видел? А -а -а. Ну, видели. А что не хотите сказать, из какого вы города? Из Старого Скола, Белорусской области. Да врете же вы. Честно говоря. А, да. Я-то, к сожалению или к счастью, не такой, как вы. Ну, хорошо, сосед, рассказывайте, как у вас по соседски дела. Хотя написано, что Нормально. вы в Туве. Ну, на заборе тоже много чего написано. Ну, бывает, бывает. Ну, в ну, Белгород тоже написано, Прохоровка. Странно. Не знаю, что у вас написано. Да. Я до вес видел. Ну, пока. а чего вы материтесь? Ну, ладно, вы меня знаете, вы меня видели. А материтесь-то? А чего я матерился? Ну, Почему? обозвали я меня балаболом. Там, потому, что вы такой и есть. Ну, так это же можно сказать без мата. Обман... А вы, считаете... вы же обманываете людей. А вы считаете... же обманываете людей. А, это, это не обман, это так вот, я же вам говорю, иногда русский мат применителен конкретно вот... Все равно, все, придет, все, все равно нехорошо, это неправильно. А в отношении с, между нашими странами, я вам скажу честно, руководствуюсь принципом сунзы, где... Прямо вот красные линии через все, весь его труд идет одна мысль. Война – это путь обмана, путь лжи. Вот я ему руководствуюсь. Разве это не нормально? Я же пытаюсь защитить свою страну, а не вашу захватить. Ну, мы говорите своему населению, понимаете, чем дело. Ничего подобного. Как раз своему населению я говорю ну, правду, ну, они прекрасно вот, знают, вот, откуда вот, я. Вот, вот смотрите, вы э, врете каким образом, mm -hmm. вы э, говорите своему населению, что все это правильно, что вы боретесь там, за свою... Там, а вы считаете неправильно незаметно. вести борьбу, да? Конечно нет. Почему надо сдаваться? Вот вы бы сдались? <с> вот вспомните 41 год, когда э, Белгородская... Вы не применяете эти термины. Почему? Потому Давайте что... сравним. Вот в 1941 я объясню, году что с вами пытались, с вами пытались договориться, так и, и что я Адольф Алоизович пытался вот, договориться вот, с вот, Иосифом Виссарионовичем. Вот, а. Иосиф а. и, и, и даже не договорился. Подождите. И даже договорился. А почему мы должны договориться на ваших условиях? Ну, У нас мы же мы своя страна. страна. Почему мы должны поступать потому так, как потому, нравится потому вам? Потому что ваша страна она абсолютно не суверенна и не независима, да? А она ваша тоже? От... О, нет, наша страна? Ну как это? Вы полностью зависите мы за свои, мы за сейчас? Свои деньги воюем. Да как это за свои деньги? Мы Вы выходим. сейчас полностью зависите от поставок из ваших так называемых союзников Ирана, Северной Кореи, Китая. Какая же это суверенность? А завтра не... а, за... хотим, а завтра мы... не... а завтра они захотят и перекроют вам все поставки. Смотрите, мы это за деньги... А мы покупаем. что, бесплатно, что ли? А вы, а вы в долг. А смотрите, в 1941 а, году... А, а долг... А дол... Ну, уже мне не даете сказать. Давайте я выскажусь. Ленд-лиз в 1941 году был долг. Давайте я вам... давайте я выскажу, А потом отключитесь, выскажу. да? Нет. Хорошо, я, я слушаю вас, вас. Слушаю. Вы вот просто на сегодняшний день... Почему вы врете своему населению? Я еще выскажу, раз говорю, вы долг? начинаете с ложного утверждения. Я не вру своему населению. Задайте вопрос корректно. Я же свою мысль рассказываю, я не вопрос задаю. Вы утверждаете, я что читаю. я вру своему населению, а это да. ложь. Я, я, могу быть неправ. Но вы не правы. Я могу высказать свою мысль. Вы высказываете корректно. Вам не нравится, как я высказываю. Но я же вам не хамлю. я вам не хамлю. Хамите вы мне, начинаете свои, свое предложение с ложных утверждений. Это хамство. вам говорю, вы мне приписываете то, что я не делаю. Говорите, я слушаю вас. Но если вы не хотите меня слушать... Я вас слушаю, говорите. Почему вы это делаете? Потому что вы своему населению говорите то, что когда-то придет какая-то там победа, да, когда-то вы вернетесь на свои границы, а сегодня нужно воевать. Но в то же время ни один из ваших блогеров, да, ни один из ваших политиков и прочих, вот, которые это утверждают, сидит далеко от фронта. А ваши? А вот те, а те, те ребята, которые на сегодняшний день находятся на фронте... Да, с вашей стороны я с ними разговариваю. Да, они не что? хотят, чтобы ну, это быстрее закончилось. Конечно, Потому я что хочу, это чтобы удобно. это побыстрее закончилось. Вы думаете, я и, этого и, не и хочу? Они не собираются ставить никакие условия, mm. они не собираются ставить никакие условия, mm. никакие препятствия. Они могут договориться. Но вот ваш киевский режим киевский ведет режим. вас к тому, что просто вы умирали, умирали. А вы вы. А вы, же вы, не умираете, вы, вы же вы, бессмертные, лично, да? А вы, вы лично вы, вы только подстегиваете свое население, чтобы оно шло, умирало, умирало, А скажите, умирало, да, ну я понял, я это понял. Хорошо, вы высказались правильно, я мысль завершили или нет? Ну, вы мне постоянно перебивали, ну, допустим, да. так. Ну, я перебивал только там, где вы, ну уж совершенно откровенно. Я же говорю, это мое, это мое. Хорошо, я вам расскажу свое убеждение. Мнение. Я ж могу. ошибаться. Скажите, вот все то же самое, что сказали вы. абсолютно, Зеркальностью я могу вам вернуть только с одной лишь разницей. Это не мы пришли к вам с войной. Это не мы вам ставили условия. Это не мы вам рассказывали, как в вашей стране вам кого выбирать и с кем вам жить. Это не мы бросаем бомбы на ваши города каждый день. Сегодня на мой город от вас, кстати, с вашей стороны, прилетело более 20 грыбаных шахедов. По городу. Конкретно по городу. Очень много... Конкретно по населению. Конкретно по населению. Ничего смешного в этом нет. И, кстати говоря, учитывая эти ваши действия, это может, быть, это может происходить абсолютно зеркально. Может. И обязательно будет происходить. А по поводу того, что я кого-то куда-то отправляю, так ваши блогеры делают ровно то же самое. Только цель у них иная. Я тоже был бы счастлив, если бы война завтра закончилась. Просто счастлив был. А говорить человеку что свою землю и свою родину защищать – это хорошо, это не подстегивать. Подстегивать – это делать то, что вы делаете. Это значит принести на чужую землю войну и говорить народу этой земли, что что вы, ребята, перестаньте сопротивляться, ложитесь и раздвиньте ноги. Это примерно то же самое, что обвинить э, жертву насилия, изнасилования, в том, что она оказала сопротивление. Вот не сопротивлялась бы, так и все было бы хорошо, убил бы ее, да и все без всяких мучений, без травм. Вот ваша позиция абсолютно ущербная. И еще один момент, который я все-таки ну, вам донесу. В 1941 году и в Курске, и в Белгороде, и в Харькове была немецкая армия. Вы тоже считаете, что советский народ не должен был оказывать сопротивление? Тогда бы никто не погибал, правильно? Неправильно. Неправильно. Почему же вы тогда Объясните? считаете, что мы не должны защищаться? Объясните? Конечно. Смотрите, непосредственная идеология да, нацизма заключалась в том, что, и это уже в документах прописано, в, в каких документах? 50 ну, ну, вы, пос... вы это ссылаетесь это... на документы, Пла... называйте пл документы. План, планос. план, ага. 50% населения Советского Союза должно было уничтожено, 50% должно было работать на... Как, так, ну, абсолютно план, идиотский, идиотский план. Ну. Поэтому советские люди этому сопротивлялись. Да? А Потому советские люди были не... ознакомлены с планом Мост, очевидно, да? Я так думаю, они понимали, да? А, просто понимали. Но ну, ну их никто не ознакомил. Ну, может быть, Молотов по радио зачитывал план Мост. Не знаю этого я не скажу. Может быть, Сознакомленные... Молотов был ознакомлен с планом мост перед началом. Да, войны. На сегодняшний день, я думаю, каждый украинец ознакомлен с планом. А в сорок первом да, году, сорок да? первом году были с планом да, Путина. План... С планом Путина мы да, ознакомлены, план, Путина. Мы ознакомлены Путина, на собственных, да. шкурах. На собственных и поверьте, шкурах. И поверьте вы да, познакомитесь как, с планом как, Путина, как, как потому что именно Путин. Планом... Вы будете почему? Давайте мы будем вести как-то беседу. Да я вас потому, уже выслушал, я, я понял начинаю. вашу мысль планост. Нет, вы начинаете перебивать. А знаете, почему вам это нравится и почему вы это делаете? Мы меня обсуждаем. Потому что вы не хотите. Потому что вы мы не меня хотите обсуждаем. правду. Потому что вы не хотите эту правду. То, что вы называете восприятия? правдой, это ложь. Вы подменяете понятия. вы пытаетесь манипулировать ну, ложь, вещами неприменимыми. Ложь. Жители, Граждане жители Советского власти. Союза не знали план Ост. Граждане Советского Союза не были ознакомлены с планом Барбароса, а планы, которые озвучивает ваш руководитель, они насквозь лживые. Насквозь, от первого до последнего слова. Как и вы, впрочем. Как и вы. И знаете, что самое интересное? Вы сам не верите в то, что говорите. Именно поэтому и смеетесь. Поэтому вам и кажется это смешным. Ваша защитная реакция, ну такая ироничная улыбка. Отношение к собеседнику свысока. Вы всегда этим страдали, россияне. Вы всегда, вы всегда этим страдали, да. Вы всегда, вы этим страдали. да. Только аргументация я ваша я пустая. На вас ну вот и кого вы называете вопрос, шовинистом или нацистом, Гитлера но. или себя? Это первый в истории случай, когда нацисты празднуют победу над нацистами 9 мая. Первый. Ничего вы не поняли. С вами, с вами ну, тоже бессмысленно Именно будет. поэтому я и хожу под вашим флагом. Именно для этого я хожу под вашим флагом, чтобы люди Именно понимали. Для этого есть такой, как я, который вот тебя насквозь видит. Ну знаешь. это прекрасно, что ты меня видишь, но ты меня абсолютно не понимаешь и не поймешь, потому что ты ровно такой же, как э, твои, ну твои сограждане. Ты сам не воюешь и ты не в Белгороде, ты в Поним? Туве. Понимаешь, как бы в чем вопрос? Ты подальше эвакуировался от фронта. Подальше. А я не в Белгороде, я в Старом Московле. Да и не в Старом Москве. Ты в Акызыл, где ты находишься. А У меня да. геолокация твоя а стоит. Да. Хотя с другой стороны стоит и по Прохоровка Белгород. Тут где правда я не знаю, честно. Стоит и то Но и... Я не в Прохоровке. Кстати, там бывал. Стоит и то и другое. Ну, я вижу, разговор наш бессмысленный. Но... Ты, в, ты в, все в, равно не скривее, поймешь меня. ТВ никогда в жизни не было. Я ну а почему у тебя стоит ТВ, если ты там никогда не был? Я не знаю, откуда я могу знать. Ну вот и поговорили. Пустой разговор, абсолютно. Бессмысленно. Бессмысленные. Пустой? Конечно, Бессмысленные. Пустой. Потому что именно ты же такие хотел найти какого-то. Именно такие россиянина ему нагрузить. Ну, ну да? как -то, как -то, правильно. Там, это он и он есть поверил. моя работа. Я еще раз тебе говорю: война, путь обмана. Сейчас война я понимаю, что война это путь твоя работа. обмана, да. Ты именно. За это и, не мне за это деньги не платят, уж поверь мне. И кстати говоря, это большой минус для нашего государства. Лучше бы они платили. Я вот вашим войнку и вашему Харькову. По этим вопросам я не знаю, честно врать не буду. Мне не платят. А вот вашему государству деньги платят, ваше государство, вернее, всеческим пропагандистским каналам, в том числе и Телеграм, платят. А тебя я не знаю, ты блогер, что ли? Нет. Ну, тебя я не знаю. Я тебя в первый раз вижу. И, э, честно сказать, надеюсь, не последнее. И я думаю, что наша беседа еще продолжится. Чат-рулетка имеет такое свойство, что она соединяет неоднократно от них и тех же собеседников. Я думаю, что мы с тобой еще побеседуем, еще встретимся. Мне интересно будет посмотреть на твое мнение тогда. Давай посмотрим. Время пойдет, посмотрим. Давай. Что будет. Давай. Пока. Ось. Вся їх сутність. Ось всі, Вся їх сутність. Не супротивляйтесь. Ми вас будемо драти, а ви просто нічого не робіть. І це я розпалюю. Він йде з війною на нас, а розпалюю я. Ось така, друзі, ось така сутність цапів. Давайте, друзі, ми будемо робити все, щоб наша армія могла е, нищити, просто нищити от таких потворних. Створінь. Давайте допомагати нашій армії. Ви бачите, як це можна зробити. Давайте допоможемо доньці пана Віктора. Її сестра збирає на лікування від онкології. Ці посилання ви в чатку всі теж бачите, і в описі цієї трансляції теж, друзі. Так само я закликаю закликаю вас. Якщо ваша можливість в цьому є допомагати каналу. Допомагати каналу. Цього ми викладемо окремо. Поїхали далі.